Всем здравствуйте, с вами Алексей. Сейчас маленько сделаю небольшой такой ролик, пару-минутный, и хочу продемонстрировать вам про поломку в передней подвеске, допустим, автомобиля Toyota. Вот на данный момент Toyota Caldina, обратился ко мне человек, значит, у него в правой стороне появился какой-то скрежет, скрип. Ну и все. Здесь что я обнаружил, это значит пришел хана переднему подшипнику. Для диагностики переднего подшипника, допустим, если он сильно развалился, донкратим колесо и руками шевелим колесо. И смотрим, люфтит ли не люфтит. Также это можно сделать на неподдонкраченной машине, то же самое. Ну и разумеется, еще один способ проверки подшипника — это донкратишь машину, заводишь автомобиль, включаешь скорость, разумеется, обязательно подставляем пеньки, чтобы машина не спрыгнула, обязательно под задние колеса ставим какие-то откаты, заводим, включаем скорость и проверяем на шумы в подшипнике. Ну, на данный момент проверять не пришлось, заводить автомобиль, так как здесь, значит, у нас происходит вот такое вот болтание колеса. Вот такой вот стук, вот такой вот скрежет колеса во время движения стоял. Я надеюсь, будет хорошо видать. Вот как мы видим, и так он болтается, и сяк он болтается. Но показывать как замену подшипника я не буду, так как ролики есть такие в ютубе. Плюс я где-то показывал замену переднего подшипника. Ну, факт то, что это одна из причин стука и скрежета в подвеске не то что Toyota, но и в любом автомобиле, когда разваливается подшипник. Вот такая вот поломка небольшая. Ну все, всем удачи, всем пока. Разбирайтесь со своими стуками. С вами был Алексей. Подписывайтесь обязательно на канал, ставьте пальцы вверх.